Ремонт дорог в наших условиях – занятие сезонное. И в этом году из-за долгой дождливой осени с резкими колебаниями температуры и сильных морозов в январе-феврале дорожное покрытие во многих местах оказалось сильно поврежденным. Шипованная резина тоже не добавила ему качества. Отсюда даже на недавно реконструированных магистралях появились выбоины, не говоря уже о тех, которые и раньше гладкой поверхностью не блистали. Так что первоочередной задачей дорожных служб станет латание дыр. До 15 мая планируется таким образом привести в порядок 90 улиц, в том числе и квартальных. Ведь нагрузка на них из-за увеличения автопарка, в том числе и личного, многократно увеличивается. Пользуются этими дорогами и большегрузный транспорт. Что касается крупных магистралей, то будем приводить в порядок Ранна-Тей совместно с волостью Вимси, поскольку ею активно пользуются именно жители этой волости. Начнем также реконструкцию улицы Со. Это важная дорожная артерия, соединяющая Пыхья-Таллин с центром города. Планируется закончить ремонт Мэнникуте. По поводу состояния последнего отрезка этой дороги очень много нареканий. И, конечно, самые объемные работы предстоят на развязке Юлеместе. Автомобилисты сетуют не только на колдобины на дорогах, но и практически съеденную за зиму разметку. К тому же краска на наших дорогах оказывается недолговечной. А краска пластик толщиной 3-4 мм стоит недешево, зато она держится дольше. В этом году планируется больше использовать именно пластика, а всего разметка будет восстановлена в объеме 35 тысяч квадратных метров. На многострадальный Лагна-Тей с 3- и 4-полосным движением, где нынче определить полосу движения просто невозможно, разметку начнут наносить сразу же после ремонта покрытия, как, впрочем, и на других магистралях. Автомобилистам и жителям спальных районов придется запастись терпением, ведь сезон ремонта дорог в наших климатических условиях недолог, и дорожники подчас используют все 24 часа в сутки. Ну, автовладельцы, поскольку сейчас работы идут в основном, конечно, в дневное время, должны нас извинить и понимать, что стараемся для всех, что на некоторых участках, конечно, может быть затруднено движение. Дороги не будут полностью закрыты, но как бы ограниченное движение, что кто-то кого-то должен будет пропускать. А в жилых районах, ну, это, наверное, связано больше, когда начнутся в ночное время у нас работы идти, что, опять же, заранее извиняемся, будем немножко шуметь, что люди должны принять во внимание, что некоторые участки просто невозможно делать работы в дневное время. Из-за этого приходится выводить бригады в ночь. В этом году из городского бюджета на ремонт дорог выделено 3 миллиона 700 тысяч евро. Столько же, сколько и в прошлом году. Правда, в 2011-м к этой сумме добавились и средства дополнительного бюджета – 1 миллион евро. Не исключено, что и в этом году только плановой бюджетной строкой ремонт не обойдется. Наталья Малюс, Рихо Пресс, Первый Балтийский канал.